Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня ведет трансляцию проект Orange Group. Сейчас перед вами Бронислав Храпкин и Ольга Колтун. Вся наша история нашего проекта, наша история в Oriflame началась с Бронислава. Поэтому, Бронислав, у меня большая просьба, расскажите, пожалуйста, свою историю. Как вы пришли в этот бизнес, что вас заставило к этому делу подключиться, потому что людей интересуют мотивы прежде всего. Мотив один. Дать возможность людям понять, что есть выходы. Это у наших руководителей, как всегда, не хватает выходов. Но есть у них пару выходов, и всегда они есть через Спасские и Боровицкие ворота. А у нас, простых людей, те, которых предало государство, и руководители бросили, есть один выход – идти искать что-то новое, новые экономические пути развития. И вот, наконец, спустя столько лет и столько веков, вот эта длань Господня над нами наконец протянула руку и сотворила многоуровневый сетевой маркетинг. Почему же она не приходила к нам раньше? Но, оказывается, не было персональных компьютеров, чтобы мы могли подсчитать, а сколько же нам платить за наши потуги жизненные и за то, что мы вносим в эту жизнь. К чему говорю? Мы прошли через очень интересный период жизни, и они называются «Через муки в радость». Муки мои, а радость – это те люди, которые стоят передо мной, один снимает, а другая просто прислонилась и говорит, что... Спасибо тебе, Богуслав говорит. Да, я был самый страшный человек в ее жизни. Да, так и было. Я заставил Да. ее задуматься. Или она останется на прежнем пути и будет получать жалкие, никому не нужные пособия, и доедать эту малую корзину потребительскую, которая называется вообще-то лукошка. Почти 20 лет с лишним мы не знаем, что такое нужда. И те, которые не здесь, они совершают сейчас очень большую ошибку. Они интересуются, как прожить счастливо в это непростое для России время. И мои дорогие соратники, не дистрибьюторы, не директора, не какие-то люди на процентах делают это дело большое. Они кормят нашу страну. Мы платим налоги, потому что уже в этом году более 50% у нас инвалидов и пенсионеров. И ничего не надо ждать. Когда ты любишь свой народ, когда ты видишь, что он страдает, надо выходить и делать по-большому. А по-маленькому мы сходили в той жизни. Поэтому делайте все возможное. Потому что те люди, которые вам об этом говорят, они хотят добра не только для себя и своей семьи, а именно через вас это добро будет проходить в вашей семье. Учитесь настойчиво. И ничему мы вас научить не можем. Ни один учитель научить не может. Ни один академик ничем. Но у нас можно научиться, потому что мы прошли через эти испытания. И сегодня здесь 6 тысяч человек, да, на банкете. 20 лет за плечами, а впереди еще 20 лет. И пройдет немного времени, поверьте, когда будет не только кризис в головах, но кризис в стране, придут и будут вас искать, где найти сетевика. И если вы его нашли сейчас надо брать. И это делать надо. Делать и не говорить, что вы любите свою семью, если вы не пришли сюда. Говорить и делать — это две большие разницы, как говорят в Одессе, а у нас уже про Одессу не вспоминают. Все это здесь у вас. С вами рядом наставники с большой буквы. Я очень хочу, чтобы вы пришли в Orange Club и делали то, что говорит вам Алексей и Ольга.
потому что они еще молоды, потому что у них есть задор, потому что у них есть люди, на которых можно опереться, и которые действительно хотят в этой жизни преуспеть и не быть пешкой в игре больших людей. Мухи отдельно, котлеты отдельно. Что вы хотите? Наверное, все-таки котлет. Накормите свою семью, и вы будете счастливы, потому что мы пришли сюда только за тем, чтобы прославить себя, быть признанным и только потом востребованным. Торопитесь, мы не вечные, мы не Кощеи бессмертные, но после нас остаются люди, Бронислав, которые... судя по тебе, как бы, мне кажется, Кощей бессмертный. Ну, так и что я могу сказать? Я же полностью, я на себе узнал, что такое wellness. И что такое wellness. То есть вот это год за два, это правда на самом деле, да? Год откушал wellness 2, помолодел, да? Конечно. Какой год? Я с тех пор, как я побывал в Эгелёзе и узнал, что это такое. И меня основатель нашего Эгелёзы Стикстен называет коллега, потому что он лечит одно, а мы лечим мозги, потому что нам их уже Закомментировали. Да, с 17-го года нам все водили по пустыне. Если Моисей возил 40 лет, то нас возили с 17-го года, посчитайте, у кого сколько. И до сих пор вы ходите в поисках радости. Радость там, где ваши люди, и вы можете им помочь, но если они захотят. Уговаривать людей быть богатыми не царское это дело. Потому что Бронислав, а вот еще такой вопрос, а почему именно Oriflame? Потому что сейчас много компаний нетворк-маркетинга предлагают крутые продукты, крутые маркетинги. Что такого есть в компании Oriflame, в нашем партнере? И почему столько лет, да, уже 20 лет, я знаю, что вас поздравляли, сейчас был отдельный банкет, собирали всех, кто стартовал в этом бизнесе, и вы были в числе одних из VIP-приглашенных на вот этот супер банкет с руководством компании. Что такого особенного в компании Oriflame? Вы знаете, я не пошел на банкет, хотя меня приглашали, по одной простой причине, что я считаю, что если я пойду, он будет для меня последний. Вы знаете, впереди все много, впереди очень много будет банкетов, но вместе с вами. И пока вас еще не приглашают на 20, может, вместе будем праздновать 40. Что-то понятно? Моисей водил 40 лет по пустыне. Ну, придет, готовьтесь к тому, что вы будете востребованы людьми. И самое главное, каждый день православные и все остальные говорите ту молитву, которую говорю каждый раз я: Боже или Всевышний, дай нам силы не открывать рта, пока я не знаю, о чем говорить с людьми. Это Совершенно очень верно, важно. да. Я вас люблю всех. Ну, я, наверное, добавлю, Давай. потому что ты начал с того, что был самым страшным человеком в моей жизни. И на самом деле так, потому что сейчас я провожу с удовольствием, с огромным удовольствием тренинги на тему деньги, но сподвигнул меня к этому именно Бронислав Крапкин. Потому что именно с Бронислава началось именно осознание, психология богатого человека, психология бедного человека. И с самого начала ты мне говорил, первая основная твоя работа – это работа над собой. Убирай эту нищенскую психологию. Броня, я тебе так благодарна. Вот так благодарна тебе за это. Спасибо тебе большое. Наша задача не стать богатой, Олечка, потому что быть очень богатым в нищей стране – это мовитон, как говорила Соле. Мовитон по-французски, Соле. Это некрасиво, потому что я не могу приходить в магазины и брать все, что угодно, когда рядом женщины трясут последней мелочью в кошельках. Надо сделать так, чтобы у всех было хотя бы накормить свою семью. Ну, это же наша работа, да, Бронислав? Вот в этом и заключается давать людям наша работа. Информацию о том, что можно реально Да, взять свою жизнь под информацию, контроль. и ни в коем случае не упрашивать, не тянуть и не уговаривать, и не делать из них каких-то таких, что без них весь мир перевернется. Придут. Каждый день люди моются. Их 140 миллионов. И если вы сделаете хотя бы мозговой штурм,
140 миллионов кусков мыла, куда вы денете? Найдите мне такие склады. А у нас товарообороты повышаются даже в тех, которые говорят, что ну лето, никому это не надо, все на даче на 31% в этом каталоге по сравнению с тем годом. В стране Кризис. непонятно что, непонятно Все когда кричат про закончится, кризис, да. А у нас здесь все в порядке, и мы идем на очередной банкет. И если мы сегодня поели, мы будем есть всегда. Я вас всех зову сюда, никому здесь вход не запрещен. Боже мой, как бы хотелось всех обнять, посадить всех и сказать, ну что, кто был прав, ребята? Наверное, прав. У кого Броня, много на прав. следующий год, я думаю, что все наши лидеры, новые партнеры Orange Group соберутся вместе. Ну что, друзья, всем пока. Всем пока. Еще я хочу сказать, что Бронислав – это образец мужчины, потому что сейчас очень мало мужчин осталось. И многие женщины плачут и говорят, где мужчины, куда подевались мужчины? Мужчины есть, мужчины не перевелись. Кто такой мужчина, в моем понимании? Мужчина – это победитель, мужчина – это достигатель, мужчина – это тот, который ставит цели, стремится. Вот Бронислав – это именно пример. Это пример того мужчины, который, ну, в общем-то, в моем понимании. И я очень рада, что в нашем бизнесе есть такие мужчины, как Бронислав Храпкин, как Алексей Колтун. У нас очень много достойных мужчин, поэтому сюда, к нам. Все, Спасибо. помашите ручкой, всем пока.